раскинулась роща под горой. И вместе с ней горел закат, нас оставалось только трое. Из 18 ребят, как много их друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Добрый день, уважаемые гости и односельчане! Сегодня, в этот торжественный день, мы собрались с вами на открытие памятника землякам, не вернувшимся с войны. Сегодня, в День Победы, в деревне Покровская произошло знаменательное событие – торжественное открытие памятника воинам-героям, участникам Великой Отечественной войны. Это еще одно доказательство того, что мы чтим и помним своих героев во имя жизни на земле. Спасибо. Поздравляю вас с самым светлым и памятным для каждого жителя нашей страны праздником Днем Великой Победы. С каждым годом время неумолимо отдаляет нас от победного мая 45-го года. Все меньше становится среди нас тех, кто, не щадя своих сил, здоровья, а порой и жизни, ковал победу на фронтах и в тылу. Более 500 жителей деревни Покровской ушли на фронт. Более 200 из них не вернулись. Мы в неоплатном долгу перед ними. Память об этой войне лежит на нашем поколении, на наших детях, на наших внуках, и мы должны ее передать нашим правнукам. С праздником, дорогие покровцы! Летит в тумане на исходе дня. Ребята, а теперь давайте отпустим эти белые шары в небо, пусть летят! Быть может, это место для меня. Уважаемые дорогие деревни Покровские, дорогие ветераны, от администрации Советского муниципального района от себя лично поздравляю с этим великим днем победы. Позвольте вас поздравить с этим праздником, праздником Великой Победы. Обычно говорят со слезами на глазах. Это действительно так. Нет, наверное, ни одной семьи, который бы не затронула эта война. Счастья, успехов в жизни. Спасибо вам. Наступает торжественный момент. Внимание! Объявляется минута молчания. Смелых бойцов под бодрые бравые марши поклонимся им до земли, и детям, и внукам расскажем, как мир наш герои спасли. Песни той боли, грусть и тоска. Девчонки, что живым, парня ждет обратно.
Только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спи. И у детской кроватки тайком ты слезу.